Итак, сегодня я хочу вам рассказать, дорогие друзья, о костре. Костер – это огонь. Огонь – это тепло, которое мы можем использовать по своему усмотрению. Для чего нужны костры? В принципе, они нужны для того, чтобы подать сигнал, либо согреться, либо приготовить пищу. И можете комбинировать эти варианты, как вам заблагорассудится. Не будем тянуть резину, сразу же приступим к разжиганию костра. Четко, по плану, костер. Костер. Он у нас разводится из подручных материалов. Чем суше материала, тем проще развести огонь. Из влажных материалов, без горючих смесей, вы костер не разведете. Поэтому поищите что-то сухое в лесу. Это может быть трава, только нужно обратить внимание, чтобы она была достаточно сухая. Вот, к примеру, трава, но если вы ее попробуете зажечь после вчерашнего дождя, ничего у вас не получится. Данная трава была найдена под пеньком, поэтому немножечко проще, она суше. Непосредственно на траву, бумагу, либо вату, куски сухой одежды, которые горючие, вы можете уже складывать собранные сухие дрова. Сухие, опять-таки, по возможности. Самое главное в костре — это то, что должны класть сначала самые тоненькие сучочки, щепочки, самые сухие. Аккуратненько их раскладывайте. Здесь ничего сложного нет. Не надо красть поленья сразу же непосредственно на вашу траву либо бумагу. Они не загорятся. Для поддержания горения нужен кислород и высокая температура. Очень хороши еловые веточки. Подойдите к еле, всегда внизу вы увидите сухие, мертвые сучки. Они горят изумительно. И, как правило, они суше, чем любая другая древесина, даже после дождя. Меня они выручали всегда. Поэтому я старался разводить костры поближе к местам, где можно добыть мелкие сухие сучочки ели. Вот сухие корни тоже пойдут в дело, но они таят в себе влагу. Когда они разгорятся, неизвестно. Кладем немножечко по кругу. Береза — самое изумительное дерево для костра. Сухая береза практически не дает дыма, то есть не демаскирует ваше местоположение. То есть, когда вы хотите скрытно разжечь огонь, его лучше располагать в низине, либо за какими-то препятствиями, которые не позволяют. Береза — самое изумительное дерево для костра. Сухая береза практически не дает дыма, то есть не демаскирует ваше местоположение. То есть, когда вы хотите скрытно разжечь огонь, его лучше располагать в низине, либо за какими-то препятствиями, которые не позволяют.
будет гореть ярко. Его можно будет увидеть и ночью, ну и на определенном расстоянии днем. Мы делаем все оперативненько. Теперь о спичках, зажигалках и всем прочем. Я предпочитаю спички. Зажигалку имею как резервный вариант. Кто-то скажет, зажигалка, в лесу не спички. Я к этому отношусь скептически. Зажигалка может зажечь 1000 раз огонь, а спичечный коробок позволяет иметь всего лишь от 40 до 50 спичек. То есть 40-50 костров. Это если вы разожгли его с одной спички. Часто так не получается. Нужна практика во всем. Нужна практика. Посмотрели, попробовали. Посмотрели, попробовали. Что-то не получилось, обратились, спросили у тех, у кого получается. Они вам расскажут. Обращайтесь, спрашивайте, какие-то вопросы возникают. Всегда отвечу с удовольствием. Так, что ж, пришло время разжигать. Вот, допустим, попали к вам каминные спички. Длинные, замечательные, хорошие спички. Но у них есть существенный недостаток. Чиркаш плохой. Сами спички разгораются не так здорово, как бы нам хотелось. Вот видите, ветер потушил ее. Ну и спичек здесь, соответственно, меньше, чем в простом коробке. Коробок большой, неудобный и так далее. Как делать даже из таких спичек более горючие, расскажу в другом видео. Есть так называемые охотничьи спички. Замечательный вариант для того, чтобы поджечь что-то на удалении. То есть, когда вы зажгли спичку, чиркнули и бросили. Да, очень хорошо. Для костров немножечко похуже, но тоже вариант неплохой тем, что они не боятся влаги. Но при одном условии: чиркаш должен всегда оставаться сухим. Всегда. Высушить его, как говорят там, об одежду там натереть и так далее, у вас не получится. Если он сильно промок, это только воздух. Сухой воздух. Надо на него дуть, согревать. Весьма это все сложно. Допустим, у вас все получилось. Берем воду. Охотничья спичка. Демонстрирую ее, так сказать, прелесть. Вот она загорелась, тлеет. Опускаем воду, поднимаем, все равно горит. Опускаем, поднимаем, все равно горит. Единственный недостаток, что прогорает она довольно-таки быстро. Обычно горючего вещества мало. Поэтому нужно быть порасторопнее, не как я в данном случае. Но мне больше хотелось вам показать, что данная спичка в дождь может спокойно гореть. Потому что при макании в воду она не тухнет. Продолжает гореть. Довольно-таки интенсивно. Также с березы можно надрать коры. Это прекрасная вещь для разжигания костра.
видите, я не поторопился. При наличии ветра нужно просто следить за тем, что мелкие дрова и рожи загорелись. То есть ваша собранная сухая трава дала нормальный жар, и начинают возгораться маленькие прутики, которые вы положили. Все, на этом надо успокоиться, просто следить, чтобы этот процесс шел. Если вдруг вы видите, что начинает затухать, спичек у вас, соответственно, ограниченное количество, то нужно слегка подуть, дать приток воздуха. В моем случае это не пригодилось. Под рукой у меня кора. Березовая кора — это замечательная вещь. Надрать ее с березы можно голыми руками. Со старых берез, старых пней она вообще отшелушенная. Вот. Можно посмотреть, она будет иметь вот такой вид. Ее можно будет просто руками оторвать, даже не используя нож. Ну, дрова дровами, а у нас главный костер. Вода нам больше ни к чему, со спичками мы экспериментировать не будем, нас интересует костер. Как видите, дрова не очень сухие. Если бы я использовал заранее заготовленные сухие или такие же найденные вами в лесу сухие дрова, дыма было бы поменьше. Но мы максимально приближены к реальности. Вчера был сильный дождь. Сухая березка лежала под дождем, поэтому она немножечко подмокла. Но не столь значительно, чтобы помешать нам развести огонь. Не забываем, сначала тоненькие дрова, потом толще, толще и толще. Никак иначе. Не надо нарушать эту схему. Дрова надо заготавливать заранее, перед разжиганием костра, чтобы когда вы разожгли костер, не получилось так, что вам пришлось бежать куда-то за дровами, а их в ближайшем доступе, допустим, не оказалось, и ваш костер может потухнуть. А это могла оказаться последняя ваша спичка. И это будет для вас беда. Вот такой у нас замечательный маленький костерчик. Дрова подсохли, дыма нету, нас не видно. Можем разогревать пищу, высушить одежду. Все замечательно. Однако, допустим, вам понадобилось подать сигнал. Что же делать? Во-первых, можно увеличить количество дров и постепенно развести большое пламя. Что не следует производить вблизи деревьев, так как вы можете устроить пожар. Можно нарвать простой травы. Она влажная. Посмотрите, какой эффект. Таким образом вы отгоните от себя гнус, комаров, все прочее,
и подадите сигнал дымом. Дым хорошо виден, дым можно почувствовать на большом расстоянии. Опытные следопыты это знают. Поэтому вас довольно быстро найдут. Еловые ветки, так называемый лапотник, даст еще больший эффект. Будет больше дыма, что позволит вам подать более результативно сигнал тем людям, которые вас ищут. Через некоторое непродолжительное время мы получим угли. В углях можно запечь картофель, мясо, птицу. Как это делается, мы вам покажем обязательно. Я хочу уделить внимание кухне, именно полевой кухне. То есть в условиях отдаленных от цивилизации. Как это можно сделать вкусно, довольно-таки быстро и для всех понятно. Угли у вас согреют. Не забываем, что когда нужно делать какие-то мелкие манипуляции, руки желательно сначала согреть в холодное время. Сейчас, понятно, лето. Зимой будет все иначе. Руки будут дрожать. Если они у вас сильно замерзли, пальцы не слушаются, поэтому даже зажечь спичку, например, сильно отмороженными руками будет невозможно. Для этого можно будет согреть руки до того, как вы начнете разводить огонь. Это опустив руки под одежду, теплые места, заправив штаны, ну и так далее. Когда руки согреты, пальчики работают, быстренько приступаете к разжиганию костра. Здесь все понятно, ясно, вот так. Так сказать, быстренько и понятненько. Надеюсь, я доступно объяснил, как развести огонь. Если что-то кому-то непонятно, кто-то найдет вопросы, пожалуйста, пишите, с удовольствием отвечу. Если снова над миром грянет гром, небо вспыхнет огнем, вы нам только шепните, мы на помощь придем.